Сколько? 45? Вот мы едем со скоростью, 53, да, вот смотрите, я руль отпустил. Машина идет абсолютно ровно. Никуда ее не тянет. Сколько скорость? 56. На 56 километров в час едем абсолютно уверенно. — 60, да? Могли бы и больше, но нам уже сворачивать. Едем на наше место, где мы в основном зимой делаем обзоры. Это рядом с нашим домом, за нашим поселком, недалеко. А все следы наши уже завалило с прошлого раза. Едем показывать очередной наш готовый вездеход. Сейчас приедем, выйду с машины, снаружи покажу вам его. Я приветствую всех наших постоянных зрителей. Почему постоянных? Потому что я уже вас по никам запомнил. Знаю, кто постоянно каждое видео наше смотрит. Заочно уже знаю вас. Приветствую вас. И приветствую всех, кто зашел к нам в первый раз и смотрит наш вездеход «Ветер». Соответственно, поздравляю всех с наступившим 25-м годом. Надеюсь, этот год наконец-то станет лучше, чем прошлый, позапрошлый год. Мы все этого очень ждем, очень этого хотим. Как бы задача номер один, да? Не буду обобщать, но этот год просто обязан стать лучше, чем предыдущие. Начнем о машине. Очередная машина готова. Она была готова у нас перед Новым годом. Отгуляли праздники. Уже дома сидеть невозможно. Вот поехал, забрал. Вчера на производстве привез домой. И сейчас вот мы ее гоняем, испытываем, как всегда, как каждую нашу машину проверяем. И показываем вам. Машина обыкновенная, простая, стандартная. Вот меня спрашивают, что входит в стандартную комплектацию. Вот стандартная комплектация. Только единственное у этой машины что? Это высокая крыша. Все, стандартной комплектации с низкой крышей машина. В остальном все точно так же. Вездеход «Ветер», шины Forester 1650 на 600, мосты ниссановские, двигатель Toyota 1,5 литра 1НЗ с коробкой автомат, раздатка установлена здесь ГАЗ-66. Карданы также установлены ГАЗ-66. На вездеходе установлены дисковые тормоза на всех 4 колесах. Установлены амортизаторы от ГАЗ-3307. И установлены 2 гидроцилиндра на поворот секций. Также узел перелома вот нижняя часть. И вот там наверху над гофрой верхняя часть шарнира узла перелома. На вездеходе реализована высокая крыша на передней секции. Задняя секция стандартная. Установлены фонари заднего хода, стоп-сигналы, повороты, габариты. Вот фонарь заднего хода, рамка для номера, потому что вездеход идет с электронным ПСМ. Ну и, в общем-то, все вот так вот это все выглядит снизу. Абсолютно новые суппорта, диски абсолютно новые, амортизаторы абсолютно новые, отбойники, ну, шланги, все здесь новое, глушитель, резинки. Раньше проблема была с резинками, они отгорали, сейчас мы их отнесли на дистанцию от глушителя, чтобы они не грелись, и проблема ушла. Амортизаторы тоже раньше бывало отрывало из-за того, что стенка 2 у профиля 40 на 40. Мы сделали другие крепления амортизаторов, и тоже проблемка ушла. То есть как бы постоянно какие-то мелочевки дорабатываются, усовершенствуются. Вездеход не стоит на месте. То есть какую-то мелочь выявили, мы тут же ее устраняем. Не то, что там полностью поменяли концепцию. Нет, концепция идеальная. Я просто лучше и не вижу вездехода. Я вот сейчас смотрю, наблюдаю АГ-20, АГ-30 там между собой. Как это по-другому-то сказать?
спорят, да, хотел сказать срутся, спорят. Ну, блин, вот этот вездеход, если поставить рядом с АГ-20, с АГ-30, да, он в 2 раза больше. Он в 2 раза больше просто даже по размерам. Он и выше, шире, и длиннее. А понимаете, как говорят все владельцы автодомов, когда ты едешь, тебе хочется маленькую машинку, но только ты остановился, тебе хочется, чтобы автодом был большой. Здесь также на вездеходе. Ну да, хочется, чтобы он был поменьше, потому что ты как бы более маневренный будешь. Но ты же едешь на какую-то точку, где ты базируешься, охотишься, рыбачишь. Ну для чего здесь спальные места сделали, да? Чтобы жить в этом вездеходе. И вот вы когда там несколько часов проехали и приехали на место, вы начинаете там все раскладывать и просто находиться в нем. И вот тогда это место очень выручает. Не надо там сидеть друг на друге, а у вас тут и сварить, покушать можно, и лечь спать, да, и там для всего хватает места. Поэтому этот вездеход намного больше. У меня просто нет возможности поставить вот наших тут с соседнего города АГ-30 вездеход. Может быть, появится когда-нибудь. Но мы сравним, насколько он больше, выше, длиннее. Это все обитаемость. Я строил маленькие вездеходы, и меня сами наши заказчики заставили, привели вот к этому, вот к этим размерам, чтобы он был таким. Поэтому вот она наша базовая модель. Кто спрашивает, что входит в базовую модель, вот она наша базовая модель. Только цена еще зависит от шин. Шины вот это максимально большие. Есть 1470, есть еще 370. Те вездеходы дешевле, чем этот. Этот вездеход на сегодняшний день в базе 2900. Но сейчас у нас начнут рога звенеть, конечно, после Нового года, когда начнем закупать новые партии там всего металла, дюраля, фанеры, ну и всех комплектующих запчастей, потому что нас уже предупредили, кто на 10, кто на 15% поднимет цену. Цена на закуп запчастей поднимется, но мы будем до последнего держаться. Как я уже говорил, когда станет совсем плохо, тогда поднимем цену. Вездеход уходит у нас в город Красноярск, это у нас здесь рядышком, соседний город. Мы приехали на это озеро, и у нас вот здесь гора, на которую мы на каждом вездеходе заезжаем. Она на вид маленькая, но туда ногами сложно подняться. И вот там мы еще раскатываем одну горку, на которую, чуть правей, на которую мы еще не смогли заехать. Мы недавно испытывали трехосного Хаммера H1, на нем тоже не смогли подняться, но все в комментариях пишут, что надо спустить колеса. Да, надо спустить колеса. Я колеса специально не спускаю для того, чтобы показать минимальную проходимость этого вездехода. Конечно, вы спустите колеса, и, конечно, он пойдет лучше. Но я показываю минимальную, что он может на накачанных колесах. Сейчас мы под каждым видео мне писали, вот если бы вы спустили колеса, он бы заехал. Сейчас мы попробуем на нем заехать на накачанных колесах. Накачанные колеса максимально, там вот они, вообще тугие баллоны. Попробуем заехать, не получится, спустим колеса. И попробуем заехать на спущенных. Но я не уверен, что мы все-таки поднимемся в тот подъем. Хотя мы ждали вот этих колес, вездехода на таких колесах. Мы здесь были на 1470, на 1370, на 1,65 м мы на колесах сюда еще не поднимались. И попробуем спустим, и попробуем подняться на спущенных колесах. Но я не уверен, что мы поднимемся ввиду того, что там ступенька. Если бы был пологий склон, просто вездеход бы шел ровно и вышел бы, да? А там ступенька, там перед сначала ступеньку перешагивает, и потом задние колеса, когда доходят до ступеньки, и начинается пробуксовка. Но попробуем, покажем. Нам же надо вездеход обкатывать, гонять, наматывать километры, проверять его перед отправкой. Ну все, поехали. Так, ну поехали. Сейчас мы заедем. В этом я даже не сомневаюсь. На вот эту нашу первую горку. Ну, которая большая, но поддается нам легко. А потом уже попробуем на ту горку, на вторую. Здесь я даже колеса не буду спускать. Поедем так, на накачанных колесах. Снежку подвалило, конечно. Можно и шлифануть.
Так, что-то меня сорвало. Сорвался снег под колесами. Ха-ха-ха. И не получилось с первого раза. Мы пробуем дальше. Пробуем еще раз. А вот и не идет, а вот и не идет. Пойдем спускать колеса. Все, лед, просто под снегом лед. Снег вылетел, и на льду машина начала скользить. Ну, еще пробуем. Так, ну вот, колеса спустили. Пробуем теперь на спущенных. Первый раз, конечно, как-то уже осмелел и просто ходиком пошел здесь. Может быть, из-за этого я и сорвал тут эту корку все. Если бы в натяжечку вот так сразу шел, то я думаю, что мы забрались бы. Ну, сейчас посмотрим, сработает ли схема со спущенными колесами. Нет, не сработало, буксанули. Вот так вот впервые мы на ветрине осилили эту горку. Но не осилили потому, что там все замерзло и превратилось в лед. Еще погода такая у нас стоит. Чуть ли не до плюса доходит. А это солнечная сторона, я думаю, что там даже и подтаяло, и замерзло. Ну, короче, впервые ветер не заехал. Колеса стравленные мне не помогли. Слушайте, ну мы далеко заехали, да, вот как я и говорил, задние колеса вот в эту ступеньку упираются, и он задними колесами не может наехать.
Ну и, соответственно, блокировок нет. Вот то левое переднее колесо у нас не работало. Поэтому, ну, смысла сюда запрыгивать нету. Не заедет. Да, хотелось бы другие какие-нибудь вездеходы пригласить сюда для сравнения. Но у нас они все где-то... У нас не развито вот это совместные выезды на больших вездеходах. У нас очень развито, я сам это проходил, это снегоходы, квадроциклы, багги. Прям собирались большими компаниями, везде ездили. На вездеходах такого нет, потому что все вездеходы, они по угодьям, по своим охотничьим местам, где-то скрываются, прячутся. Ну, в общем, активно вот так толпой никто на вездеходах не катается. Ладно, пробуем в третью горку подняться. Не понимаю, что за день сегодня такой. Погода, что ли, такая? На улице там чуть ли не плюс. И снег такой. Заехали, но я понял. Вопрос не в погоде. Вопрос в блокировках. Хотя нет, мы на прошлых машинах в этот подъем без блокировок поднимались. Наверное, все-таки то, что на улице тает все. Блин, начало января. У нас на улице капли капают. Может быть, из-за этого. Это еще по дальнобою. Если на улицах тепло, значит, бери лопату, отсыпай все перевалы. А если мороз, то смело едешь. Может быть, в этом и есть причина, что вот такая оттепель и снег скользкий. Пишите в комментариях, кто что думает. Мне самому непонятно, почему. Почему я сюда даже на трехоске смог заехать там хоть с 3-4 раза, но заехал. А здесь я на ветре на самых больших колесах и не осилил. Очень интересно. Так что спустившие колеса мне не помогли. Пойдем качать колеса, так как центральной подкачки здесь нет. Я раньше никогда даже не задумывался о этой центральной подкачке. Ну что, выскочили, шлангом качнули, да, и поехали дальше. А когда вот уже покатался на нескольких вездеходах с центральной подкачкой, честно вам скажу, такой облом вот сейчас идти, там этот шланг в ящике доставать, на каждое колесо прикручивать, газовать, чтобы руками тут, чтобы быстрее накачалось. Но к хорошим вещам очень быстро привыкаешь, и это плохо. Не было центральной подкачки, и голова не болела. Появилась центральная подкачка, и все, и лень какая-то появилась. Фу, ну вот, не прошло и вот столько минут, как мы достали шланг, размотали шланг, практически с нуля накачали 4 колеса, смотали шланг, убрали шланг. И прошло вот столько минут. Ну что, испытания горой мы не прошли. Для меня это вообще такой открытый вопрос. Подскажите, кто что думает. Я сюда просто всегда заезжал. И вдвоем, втроем сидели в кабине, да. А если ехали там с друзьями куда-то мимо, я специально ехал через эту горку, чтобы их напугать.
но, как всегда, там не снимал это все. То есть я всегда в эту горку заезжал без проблем. Что такого? Машина абсолютно такая же. Резина даже лучше, чем на предыдущих. Да и на такой резине мы заходили сюда без проблем. Но с той горкой понятно. Мы ее так и не смогли ни на чем осилить. Может быть, лебедкой поможем и залезем, да? Но на этом вездеходе нет лебедки, ее не заказывали. Поэтому для меня загадка, почему я сюда не заехал. Никогда я сюда не спускал колеса, я всегда вот на таких накачанных колесах сюда забирался без проблем. Сейчас вы сами видели, что происходит. Ни на накачанных, ни на спущенных. Поэтому пишите ваши мысли или советы, или что. Я, конечно, не особо вездеходчик-то, да, но почему я сюда не смог залезть? Просто для меня какой-то шок. Я эту горку считал вообще легкой для этого вездехода. Что сегодня произошло? Вот сейчас на улице, вот смотрите, уши не мерзнут, пар со рта не идет. Наверное, сейчас -2, -3. Вот такая в Восточной Сибири вот такая дурацкая погода. Сейчас должно быть 20-30, как раньше было. А у нас -2, -3. Ну что, солнце уже садится. Как всегда, повторюсь, просто снять короткое видео уходит целый день. Перед обедом поехали, и вот уже все, день заканчивается. А мы тут кого сняли-то? Дело такое хлопотное, поэтому ставьте лайки. Ну и все, будем на этом прощаться. Спасибо, что зашли, спасибо, что посмотрели. Пишите комментарии. Особенно вот про вот это вот. Что это, почему это? Мы вставим ролики короткие, где я вот заезжаю сюда на других вездеходах. Заехал. С 3-й попытки. Ну, это невозможно. Что случилось? Почему мы не заехали? Всем пока. Все, мы возвращаемся домой с огромной загадкой в голове. Почему мы не заехали? Эта машина, она абсолютно такая же, как и все другие, которые заезжали в эту гору. Я бы сказал даже, что эта машина еще легче, потому что, у нее не установлен второй аккумулятор, там, фен, кенгурин. Да, нету кенгурина. То есть на ней не навешаны вот эти допы, которые утяжеляют машину. Она машина легкая, на ней даже вот едешь, несмотря на то, что у нее высокая крыша, она прям чувствуется, что она легенькая. Но почему она не заехала? Все другие заезжали. Ставим, конечно, ролики, да, посмотрите. Ну, кто видел, кто вот первый раз смотрит, посмотрит, что тут вообще без проблем всегда в эту гору. Дело не в вездеходе, 100% дело не в вездеходе, потому что он абсолютно такой же, даже еще легче предыдущих. Тут что-то, я думаю, с погодой, со снегом связано. Ну, посмотрите, у меня вот сейчас вот не видно, да, у меня с крыши снег тает на вездеходе. Где такой вид? Сегодня 5 января, да, 5 января, и снег на крыше вездехода тает, никогда такого не было. Я думаю, что это из-за погоды, из-за аномально теплой погоды. Но все равно жду от вас комментариев, что вы думаете по этому поводу. Потому что основная часть наших зрителей — это люди с опытом. Это не диванные эксперты, да, это люди, у которых были вездеходы, есть снегоходы. Но зрители-то они такие все, даже, может быть, и поопытнее меня. Ну, конечно, интересно это все. Почему мы не заехали? Я прям хочу сюда пригнать следующий вездеход. Но там сейчас на подходе
следующий, и на нем тоже попробовать заехать. Ну как так? Я же всегда сюда заезжал. Хотя следующий вездеход, скорее всего, поедем мы на большой пробег на 2 машинах. Туда, к границе Монголии. Но если получится, это все у нас вот решится. Завтра, послезавтра. Завтра решится, да. Поедем мы или нет. Так что, если получится поехать, то смотрите следующий фильм о поездке на охоту. В тех краях у нас тоже еще не закрыты лицензии, до 10-го надо успевать. Всем привет! Ну, сегодня что, 7-е, да? 8-е? 8 число. Опять мы летим успеть закрыть лицензию. Ну и, соответственно, новый вездеход. Готов новый вездеход, который пойдет у нас на Камчатку. Надо его обкатать, хорошо прокатить, проверить. Ну, пробежит он нормально у нас. Он так километров 350, наверное, за эту поездку под 400 набегает. И уже смело можно будет отдавать. Погода вот такая, было 29 ночью, а сейчас минус 7 всего. Минус 7. Каша на дороге. Просто каша. Ну все, едем. Будем дальше снимать нашу поездочку. Так что смотрите следующий фильм о поездке на охоту. Так, скорость не будешь снимать с телефона? Сняли уже 60 же было. Ну что, машины не кончаются, едут и едут. А, дрон летит? Нифига, сквозь провода пролетел. А ты что мне не сказал-то, что дрон? Я-то еду, ну, разгоняюсь, Так я и пытаюсь тебя догнать. как будто домой еду, но Я сейчас сквозь провода пролетел. ты сейчас бы долбанулся. Зато кадр красивый получился. Все, я догнал тебя. Ты летишь? Да. А у тебя-то какая скорость? Что, тоже 52? У меня метры в секунду. 16 метров в секунду. Ну где будешь приземляться? Да хоть где.
Ну вот все, мы и дома. Сейчас быстренько моемся, переодеваемся и в ресторан. Отмечаем юбилей 60 лет нашему другу и товарищу Валерию, как мы его называем, Валера Тофалар. Потому что он, как и я, мы с Тополарии родом. Так что, ребята, не молодеем ни хрена мы. Всем удачи!